Последняя. Колыбельная. Это из рождественских стихов. Родила тебя в пустыне, я не зря, потому что нет в помине в ней царя. В ней искать тебя напрасно, в ней зимой стужи больше, чем пространство в ней самой. У одних игрушки, мячик, дом высок, у тебя для игр ребячих весь песок. Привыкай, сынок, к пустыне, как к судьбе, где б ты ни был, жить отныне в ней тебе. Я тебя кормила грудью, а она приучила взгляд к безлюдью, им полна, той звезде на расстоянии страшном в ней, твоего чела сияние, знать видней. Привыкай, сынок, к пустыне под ногой, а кроме нее твердыни нет другой. В ней судьба открыта взору за версту, в ней легко признаешь гору по кресту. Нелюдские знать в ней тропы велика, и безлюдно она, что вы шли века. Привыкай, сынок, к пустыне, как щепоть, к ветру, чувствуя, что ты не только плоть. Привыкай жить с этой тайной, чувства те пригодятся знать в бескрайней пустоте. Не хуже она, чем это, лишь длинней, и любовь к тебе примета, место в ней. Привыкай к пустыне, милой, и к звезде, льющий свет с такой силой в ней везде. Точно лампу жжет о сыне в поздний час, вспомнив тот, кто сам в пустыне дольше нас.